Мы будем говорить сегодня о аналитическом мышлении. Это то, как можно победить этот бич, который мы называем поверхностность. Откуда рождается поверхностность? Поверхностность рождается от отношения человека к слову. Отношение человека к слову. Отношение человека к слову. К слову, которое он слышит. Слову, которое он говорит. Слову, которое он считает. Все зависит только от этого. Если у нас поверхностное отношение к слову, у нас будет поверхностная жизнь. Потому что все построено на слово. Потому что действия наши – результат слов, которые мы слышали. Действие – это результат слова. Действие – это только интерпретации слов. Действие – это перевод, это перекладанное слово. Все, что человек делает, он живет этим словом. То, как вы слышите сейчас, это результат того, как вы научили себя слышать. Все в нашей жизни, если вы поверхностны, это потому что когда-то в жизни вы несерьезно относились к слову. Поэтому вы стали поверхностными. Слову, которое вам родители говорили, слово, которое вам учителя говорили, слово, которое вам говорили на учебе, как вы относились, как вы писали экзамены, как вы учили эти уроки, отношение к слову определило результат вашей жизни на сегодня. Вы поверхностный человек или глубокий человек. Библия говорит, все, что находит рука твоя, делай по силе. Если мы с вами изменим наши отношения к Слову Божьему, к словам людей, словам, которые мы читаем книги, словам, которые мы слышим, и мы все анализируем, все, что находит твоя рука, делай по силе, думать об этом, делать по силе. У Бога только одни люди на счету. И Бог признает только одна категория людей. Фанатов. Люди, которые будут фанатично относиться к его слову. Все. Он говорит, все, что находит твоя рука, делай. Все, что находит твоя рука, делай по силе. Все, абсолютно. Делай все по силе. Не по полсиле, не по 10% силе, не на 90% силе, не на 99% силе. По всей твоей силе. Ага. Это значит, он требует от меня фанатичное отношение. Если мы хотим меняться, мы должны начинать воспринимать всерьез слова, прежде всего, Бога, потом слова близкие, воспринимать всерьез, потом все слова, которые мы слышим от людей, даже если мы потом его выбросим, но сначала анализировать, думать, почему он это говорит, какое он имел в виду, почему он так говорит, какое действие это слова должно производить, что он ожидает по этим словам и так далее. Об этом мы все будем говорить. Как разбираться в слове, что такое слово, какое отношение наше должно быть к слову, как мы должны себя вести, как мы должны понимать слово, как мы должны относиться к слову. И это потом определит, какими мы станем. Евангелие от Иоанна, 1 глава. Бог говорит нам об этом, Бог это подтверждает. Вначале было что? Слово, и слово было и дальше. Да? Вначале было слово, и слово было у Бога, и слово было Бог. Оно было сначала всего. Если мы изменим это, у нас все изменится. Задумайтесь секунду при себе и примите сейчас решение для себя. Спокойно. Сделайте глубокий вдох, выдох. И теперь, то ли закрытыми глазами, то ли как вам удобно расслабиться и говорить, я сегодняшнего дня буду менять мои отношения коренным образом к словам. Все, буду по-другому слышать, Господь, помоги мне. Помоги мне по-другому, я буду по-другому слышать. Я начну обращать внимание на все. Аминь. Оно было в начале у Бога. Если это начало у нас будет нормально, то все изменится. Тут, если мы привыкли слышать слова и говорим, не буду делать. Тогда ты останешься такой, как ты есть. Надо анализировать слова. Все через него начало быть. Все изменение в нашей жизни, победа над поверхностью, все начнет быть только через него, через отношение к слову, через слова. Как мы будем относиться к словам. И без него ничего не начало быть, что начало быть. Ничего новое не придет, наша жизнь без измененного отношения к словам. И в нем была жизнь, и жизнь была свет человеков. Слово Божие, отношение правильное будет приносить и доставлять свет и жизнь.
и свет светит во тьме, и тьма не объяла его. Ваше отношение к слову определяет количество по истину, которое будет в вашей жизни. Это будет определить, насколько вы будете ходить в истине. Это будет определить, сколько света у вас будет, сколько тьмы уйдет из вашей жизни. Тьма уходит через аналитику. Есть принципы, как правильно заниматься анализом словом, как правильно относиться к слову. Все начинается со словом. И первое, что мы делаем со словом, мы думаем. Это называется мышление. Мышление, мы думаем. Зачем мы думаем? Когда мы принимаем слово, мы думаем в основном для того, чтобы рисовать себе картины. Мы думаем, чтобы что? Нарисовать себе что? Картину. Мы думаем для того, чтобы нарисовать себе картину. Если я сейчас скажу, корона, что вы видите перед собой? Представляете, вы что-то видите. Почему? Слово предусмотрено на то, чтобы мы что-то видели. Слова сказано. И слова предназначены, чтобы создать у вас имидж, картину. Всякий раз, когда вы читаете Библию, и вы не видите картину, вы теряете свое время. Если написано, Иисус вышел в Галилею, вы просто, поехали. То же самое, что вы его не читали, это местописание. Если вы не увидели слова, где Галилея, как себя приспать, я там не был. Для этого нужны аналитики. Что такое Галилея? Я должен найти другое местописание. Я должен найти словарь. Я должен найти симфонию. Я должен найти другие параллельные писания. Только тогда я смогу картину увидеть. Написано, допустим, Иисус возложил руку на эту женщину с корчей, которая была перевернута 38 лет, и она выпрямилась. И вы просто говорите, ну, Бог залашил, пошел дальше. То же самое, что вы не читали это местописание. Слова предназначены для какой цели? Чтобы создать картину, образ, для того, чтобы мы видели. Поэтому, когда я вижу, что женщина 38 лет была крушена, и потом Иисус возлагал руки, и она стала, это значит, я это вижу. Почему у нас нету чудодейственная рука? Потому что мы не видим. Иисус исцелил, а я себе это не представляю. Я просто пошел. Но если я это представляю, что женщина вот такая, это же у нее деформированная спина, позвоночник, как он это сделал? И я это себе представляю, что я подхожу к ней вместо Иисуса. И я молюсь, Отец, сделай это во имя Твое. Когда я это вижу, тогда мне хочется то же самое сделать. Если я не вижу воображение, сил, слова, оно разрушено. А чтобы видеть во многом, мы должны думать. Мы должны анализом заниматься. Цель слова для того, чтобы думать. Почему мало пользы от слова? Потому что мы не думаем. Мы думаем, что мы думаем, но мы не думаем. Поэтому мы легко воспринимаем те наезжие фразы. Не надо над этим думать. Мы так и живем. Мы ищем те легкие, поверхностные вещи, которые протоптанная дорога, которые не позволяют нам думать. Но в принципе, если мы с вами не будем думать и не думаем, мы поверхностные люди. Чтобы стать глубокие люди, чтобы стать результативные люди, плодовитые люди, нужно обязательно думать над каждым словом. А думать значит видеть картину, видеть что-то, видеть четкую картину. И если я не могу себя видеть эту картину, значит мне нужно разжевывать. Это значит, что мне нужна аналитика, значит мне надо анализировать. И брать с помощью дополнительной информации, чтобы анализировать то, что у меня есть. Но лень наш самый близкий друг. Нам не хочется анализировать ничего. Нам не хочется пойти дополнительно работать над чем-то. Потому что нам не хочется работать, лень.